я представляю громад... громадскую раду при Харьковской областной администрации. Мой вопрос такого характера. Была очень хорошая программа в Украине, украинская инициатива по обучению руководителей малого и среднего бизнеса. Это, как правило, было второе высшее образование за бюджетные средства. Планируются ли подобные программы, как повышение квалификации руководителей малого и среднего бизнеса? И второй вопрос касается удобных условий работы предпринимателей и представителей бизнеса, скажем, части общения с налоговыми органами. До сих пор людей не устраивают решетки на входе, неудобное время работы и масса проблем, когда какой-то маленький вопрос приходится выяснять три дня. То есть это вот как бы такие рабочие вопросы. Спасибо большое. Но что касается такой программы, то ее сегодня нет. Но вашу ваше предложение записали и при формировании бюджета и учебных программ мы это учтем. Это первое. То есть пока мы сегодня можем предложить семинары и стажировку. И второе, что касается работы с налоговыми органами, мы, к сожалению, отрабатываем жалобы какие-то конкретные у предпринимателей в ручном режиме. Но все, что касается вообще до регуляции налоговой сфере вы знаете что есть распоряжение премьер-министра о реформировании системы налоговой службы и при работе с нормативными актами налоговой, когда они к нам поступают на отработку мы учитываем упрощение ведения бизнеса и все барьеры которые там заложены они поверьте там есть и много то есть мы это все убираем снимаем у нас взаимопонимание с налоговой сегодня есть. То есть они адекватно реагируют. Если у вас есть какие-то конкретные случаи или если это общая система, например, для Харьковской области, вы такую информацию нам дайте, мы ее отработаем на центральном уровне. То есть взаимопонимание с налоговой есть. Спасибо за общение. Надеемся, что это наш не последний случай. Добрый день. Вопросов много которые мы хотели бы задать здесь на региональном уровне, и связанные с нормативной оценкой Земли и прочими там понятиями, связанными с рынками и другими объектами. Но э, хотелось бы задать самый животрепещущий вопрос, на который сегодня многие предприниматели отечественные. Одесского региона хотели бы знать вашу позицию. Скажите, пожалуйста, когда будут, на ваш взгляд, приняты изменения к налоговому кодексу в части упрощенной системы налогообложения и отчетности субъектов малого предпринимательства. Но я скажу, что наш департамент корпоративно-социальной ответственности, он подготовил, опять-таки, с учетом того, что могут быть такие вопросы, он подготовил развернутый такой анализ и такие таблички для пользования предпринимателями. Мы их тоже разместим на сайте, вы их просто сможете взять, они ну, очень, может быть, вам помогут для того, чтобы... Ну, там такая системная аналитичная информация. Теперь, что касается изменений в налоговый кодекс, Естественно, когда Верховная Рада, у нее закончатся каникулы, она выйдет, такие изменения будут приняты. Для того, чтобы это принимались изменения ну, в таком, на таком адекватном и выгодном для государства или предпринимателей уровне, вы должны этот процесс не упускать, а постоянно участвовать в этих обсуждениях. Потому что вы знаете, что любой закон, он пишется очень хорошо первоначально, но когда он доходит выходит со второго голосования да, и принятия за основу, то так, такие дивные трансформации с ним происходят, что иногда вообще на выходе получаем антипод того, что писалось ранее. Поэтому ну, нужно ни на минуту не бросать этот закон, постоянно его сопровождать. И я отвечу, хотя вопрос не прозвучал, по нормативной оценке земли и по рынкам. Что касается рынка, сейчас готовится закон о внутренней торговле. Он также размещен на сайте, если не будут ваши замечания там учтены, они могут быть или учтены, или вам э, будет надана мотивована ведмова. То есть тоже этот процесс не упускайте, и у вас есть депутаты, через которых вы можете влиять, носить правки туда. Но опять-таки это законотворческий процесс, если только вы упустили, вы потом остались без внесения этих изменений. И что касается нормативной оценки земли, э, в Держземагентство назначен новый голова, это Тимченко Сергей Михайлович, он как раз сейчас, нормативная оценка земли очень плотно занимается. И вопросами рынка земель, и вопросом лицензионных условий для оценщиков. Эти документы как раз вот они сейчас отрабатываются. Подключайтесь, у вас есть в Одессе как раз земельщики, но я не буду рекламу делать, но это активные участники ассоциации землевпорядников, они постоянно здесь в Киеве находятся, они полностью владеют вопросом и влияют на процесс.